Давайте посмотрим, как прошло наше мероприятие от Cardbook в Киеве, которое собрало более 50 участников. Ребята, у нас сегодня происходит большое классное мероприятие в Киеве, которое мы организовали. И у нас сегодня идет нетворкинг-игра. И давайте посмотрим, что у нас сейчас происходит. В этот раз мы провели необычную нетворкинг-игру, без слов. Да, и такое возможно. Участники получили специальные анкеты, которые помогли им познакомиться с человеком напротив, узнать, как его зовут, кем он работает и какие у него хобби. Сначала был легкий ступор и немного неловкости, но очень быстро это все сменилось интересом, смехом и настоящим восторгом. Мы доказали, что даже без слов можно знакомиться, выстраивать контакт, запускать нетворкинг, налаживать коллаборации, находить клиентов и крутые сотрудничества. Улыбки, живое общение, обмен контактами и, конечно же, знакомство с философией Cardbook. Наше мероприятие — это однозначно про душу, ценность каждого контакта и силу окружения. Мы счастливы собирать таких невероятных людей рядом и вместе открывать мир нового осознанного нетворкинга.